Ну и всем привет, ребята! С вами Китай по всему миру. Сегодня будет обзор на вот такой телефон. Вот коробочка. Можете посмотреть. Коробка. Вот телефон. Смотрите. Я уже в нем немножко полазил. Он прикольный, да? Уже тут понакачал всяких. Где? Вот файл. Вот вот эта внешняя камера получается, вот, она 8 мегапикселей. А вот эта камера, вот, она 2 мегапикселя. Вот. Сейчас я вам вот, сейчас я вам покажу видео. Это видео. Так, вот, смотрите. Full HD. А это 4К. Разрешение в 4 раза выше, то есть в 4 раза больше пикселей, чем Full HD. Большее количество пикселей повышает уровень детализации и дает более глубокую и четкую картинку. Вы можете ощутить преимущество данного формата, даже если ваш телевизор не поддерживает 4К. Снимая на камеру с поддержкой 4К и экспортируя Full HD, вы получите более резкую и четкую картинку, чем если бы вы просто снимали Full HD. Sometimes. Иногда после съемки нам хотелось бы выстроить кадр немного по-другому. 4К позволяет обрезать кадр. Вы можете увеличивать картинку до 200%, но при этом она будет ну вот качество. Это... Да, вот видео... Телефон работает отлично. Я скачал уже... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7 игр. И он у меня не тормозит. Телефон вот. Хорошо на нем разговаривать. Удобный телефончик. Прибавлять звук удобно. Вот он, вот сзади. Ой, это не звук. Иногда включать звук. Вот звук. В общем, вот такой телефончик. Ну и всем спасибо за просмотр. Не забывайте ставить лайки, подписываться на канал. Всем удачи и всем пока.